Проводники, повара, машинисты, жизнь под стук колес стала для них привычной. Поезд для них стал вторым домом. Здравствуйте, в эфире программа «Мастер-классы». Сегодня я перевоплощусь в проводника поезда. Работу проводника хорошо знает почти каждый. В поездах все ездят. На первый взгляд кажется, что работать проводником – одно удовольствие. Постоянные путешествия по разным городам, знакомство с людьми, безграничная романтика. Казалось бы, ничего сложного. Так ли это на самом деле? Рабочий день проводника начинается за 4 часа до отправки поезда. Перед каждым рейсом поездная бригада проходит инструктаж по технике безопасности и культуре общения с пассажирами. Подготовка к дороге начинается с пассажирского участка. Все проводники собираются на планерку, где зачитываются приказы. Также на планерке проверяются все документы проводника: санитарная книжка, формуляр, где отмечено прохождение медкомиссии, сдача экзамена, удостоверение личности и прочие документы в соответствии со специализацией. Затем начальник поезда распределяет их по вагонам. Сейчас руководством Федеральной пассажирской компании поставлены задачи усилить контроль над обеспечением комфортной перевозки пассажиров. Мы провели огромную работу по исключению провозки безбилетных пассажиров, сторонних отправлений. Нами проделана огромная работа. Последний год могу с уверенностью сказать, что у нас не было случаев провоза безбилетных пассажиров и сторонних отправлений. После инструктажа проводник отправляется в свой вагон. Здесь все должно находиться на своих местах и исправно работать. На тщательную проверку всего вагона у проводника есть не более 2 часов. Проводник – хозяин вагона, он обязан следить за его чистотой. Теперь в ближайшие несколько дней эти обязанности лягут на плечи хрупкой Элизабет Малаховой. Это служебное купе проводника. Здесь находится весь инвентарь. Это фонари, с которыми провожаем станцию. Сумка главного кондуктора, потому что в хвостовом и головном вагоне бывают проводники хвостового вагона. Они обязательно должны провожать станцию днем флажками, ночью фонарями. Вот у нас есть книга съемного инвентаря. Сначала мы, конечно, проверяем наличие чайной посуды. Здесь стаканы, подстаканники, ложки, чтобы все было в наличии. По количеству указано в журнале. Дальше мы проверяем наличие съемного мягкого инвентаря. Сюда входят матрасы, подушки, одеяла. Затем мы идем по вагону, смотрим, чтобы было все в порядке, чисто. После тщательной проверки вагона за полчаса до отправки проводник готов встречать пассажиров. Мустафаев, Атарби, Абдулмажитович. Так, Махачкала, Саратов, у вас место 15-е. 3-е купе, нижняя полочка. Так, проходите. Счастливого пути вам. Посадка пассажиров всегда проходит назначенное время, ни минутой раньше, ни минутой позже. При проверке билетов проводник должен быть максимально сосредоточен. За считанные секунды нужно сверить номер и направление поезда, личность пассажира и подлинность билета по цифровому коду. Как только пассажиры заняли свои места, состав готов к отправке. На основании документа, удостоверяющие личность паспорта, предъявляется, сверяем все данные и пропускаем для проезда. И у нас есть сканер. Если что-то нам непонятно, мы сканером выявляем. Железнодорожный состав не тронется с места без сигнала проводника. На каждой станции проводник вагона обязан дать сигнал машинисту о готовности поезда к отправке. Сообщает сигнальным флажком днем и фонариком ночью. С хвоста подается сигнал о готовности отправления. Если посадка по каким-либо причинам затруднена, невозможно дать отправление машинисту, каждый проводник обязан держать красный сигнал. До тех пор, пока не будет снят красный сигнал, машинист не имеет права дать отправление поезду. Как только ситуация разрешилась, проводники всех вагонов, дублируя друг друга, подают сигнал желтым флажком. Это значит, что трогаться можно. Такую ответственную работу поручают только опытным проводникам. У нас обучают, есть институт
Он находится, это технический институт, он находится на Комарова. А так проходят курсы именно в резерве проводников. Здесь проходит обучение вновь поступивших. Сделать путешествие комфортным – это лишь одна из задач проводника. Самая главная его задача, как и любого железнодорожника, это обеспечить безопасность пассажиров. Именно поэтому основное место работы проводника – это дежурное купе с панелью управления и множеством приборов. За первые 15 минут пути проводник должен собрать корешки билетов. Это для отчетности. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Счастливого пути вам. Меня Спасибо. зовут Румина. Да. Документы убрали уже далеко? Да? Давайте ваши тоже дайте. Сейчас ходим, вот видите, нашли счет. Пассажиры даже не догадываются, сколько документов приходится заполнять проводнику. А кстати, вы никогда не задумывались, как проводник всех запоминает и знает, на какой станции вам сходить? Здесь нам и понадобится термин «лужка». Это основной документ проводника. Его заполняют на основе билетов. Важно, чтобы по станции отправления, когда заходит подавляющее количество пассажиров, расписать станции высадки в соответствии со временем прибытия. Благодаря этому документу проводник всегда знает, когда разбудить и где высадить своих пассажиров. Сегодня я провела свой день с проводником и поняла, что это очень интересная и романтичная профессия. Если вас привлекают путешествия, сменяющиеся за окном пейзажи и приключения, то эта профессия для вас. Ну, дорогие друзья, на этом я с вами прощаюсь. Это была программа «Мастер-класс». До новых встреч!